Тесла Кибертрак. Всем привет, ребят! И сегодня будет обзор такой игрушечной машинки Тесла Кибертрак. Она была только одна, потому подписчикам не знаю, могут ли привести этот заказ. Ну, когда я ее покупал, она была только одна. Машина в форме какого-то более сохнутого треугольника. Потому тут треугольная крыша и тут такое. Ну только вот тут такие бока. Тупые, знаете? Не острые, а такие тупенькие. Такие тупые бока. Вот. И вот но сам перец он не тупой не никакой это это все такой космический какой-то корабль если даже глянуть на тонировочку сейчас, сейчас тонировочка а так там чуть-чуть проведняется салон короче привезут новый товар. Посмотрите там немного. О. Так, а. так тренировочка. Ну, там есть реально салон, только с тренировкой. Так там место там после тренировочка. Тренировочка. Фары очень плохо, наверное, влияются, потому что тут какие-то тут проблемный такой еще кибертрак с большими колесами реально зад такой как настоящий мы тут такой шурут -шу. двери у него не открываются такой вот кибертрак Хатвилус Ход, нас, ход. Вот тут написано кибертрак. Тесла кибертрак. Такая вот машинка.